Обувной цех. Здесь особое внимание к каблукам, высокой платформе, но не из любви к моде для удобства. Клиенты этих мастеров люди с ограниченными возможностями здоровья, инвалиды. У кого-то одна нога короче другой, у кого-то их и вовсе нет. Но разве это повод перестать ходить? Получается, что у него э, на левая нога, чтобы она была ровная. Ровненькая была. Она укорочена Около э, здесь. Около 7 сантиметров укоротение. И вот так затягивается, чтобы тоже инвалиды ходили ровненько, как нормальный человек. В республиканском учреждении протезно-ортопедических изделий производят все от протезов и бандажей для позвоночника до инвалидных колясок. Больше всего посетителей в обувных мастерских. Здесь вся продукция исключительно на индивидуальный заказ. Просто ни в одном магазине они не найдут то, что подходит именно им есть Я. некоторые углубления. Дженебек Шаршеев уже третий год работает в этом цехе. Он делает колодки под будущую обувь. Конвейерным методом здесь не поработаешь. Под каждого заказчика пробковые подошвы вытачивают отдельно. Углубление вот делается для специально э, подгоняется. И она вот так э, затягивается все. После этого сдаем на затяжку чтобы деформированным болезнью ногам придать хоть какую-то устойчивость. Среди клиентов очень много тех, кто инвалидность приобрел не с рождения, сетует Денубек Байке. Большая часть заказчиков приходит сюда после автомобильных аварий. Он и сам с третьей группой инвалидности. Врачи диагностировали болезнь, которая разрушала кости тазобедренного сустава. После сложной операции одна нога стала короче другой на 4,5 см. Тогда он еще работал учителем в школе на Иссыкуле. Мне пришлось одевать вот это протезные обуви. И самому хотелось, чтобы самому делать и другим помогать вот это делать. Хотелось, чтобы я сам помочь, чтобы такие люди чтобы ходили ровно, как обычные люди. Приехал в Бишкек, узнал, где производят обувь для таких же, как он, и попросился в ученики. Постигать новую профессию в 47 лет было сложно. Но полгода в качестве ученика, и вот уже третий год он сам вытачивает колодки. В его работе каждая мелочь важна. Это вопрос не просто удобства, а возможности заказчику вести полноценную жизнь. Почему Переделать то, над чем трудился два дня, несложно. Новая обувь для людей с ограниченными возможностями здоровья, это еще и психологически настроено, на свободу передвижения и меньшей зависимости от других. Обувь удлиняет короткую ногу, выравнивает вывернутую стопу. Пронатор э, снаружи э, клеится, чтобы у него ноги, значит, на наружу вот так кривался, а сейчас вот так выпрями делается вот так. И разного э, голени. Здесь 18 половиной, а левая 17 половиной. Вот как раз я это делаю я. Кстати, работа здесь исключительно с качественным материалом. Обувь вся из настоящей кожи, и это не реклама. По закону вся продукция, которую здесь производят, лица с ограниченными возможностями здоровья получает бесплатно.